И сегодня, очень важно эти ошибки исправить, сегодня нужно услышать Восток и понимать его. Что такое услышать Восток и понимать? Мы собрали съезд всех депутатов, всех уровней Донбасса, Донецкой области. И это не депутаты, потому что сельские поселковые депутаты это те же люди, это народ, самый настоящий народ. И если можно скептически относиться к ассоциировать депутатов, скажем, облсовета или Верховной Рады с народом, то депутаты маленьких городов, сельские, поселковые, это как раз тот самый народ. Мы собрались все, 4000 человек в одном зале и обсудили все проблемы, которые скопились у нас на Донбассе, в Донецкой области. Только мы легитимно, полноправно можем представлять, я имею в виду все депутаты всех слоев области, легитимно избранные, народом, прямым голосованием, могут представлять полноправно интересы и мнения всей Донецкой области. Не какие-то там самозванцы и прочие личности. Мы обсудили эти требования и сошлись на том, что, безусловно, сегодня нас волнует, как и волновало вчера, это вопросы самостоятельности регионов. И здесь не политические амбиции, здесь как раз экономическое положение регионов. Необходимо сделать такие условия, при которых будет развиваться бизнес и, и в которых регионы будут тратить на себя то, что они сами заработали. Это справедливая формула, честная формула. Кроме того, очень важно, чтобы люди чувствовали, что перед ними ответственны те руководители, которых они выбирают в регионах. Не назначенный глава государственной администрации из Киева, на которого тяжело повлиять, а избранный прямым всенародным голосованием человек который зависит от общественного мнения в регионе. И это тоже устроит все регионы. Конечно, огромная проблема, которая годами у нас то поднимается, то замалчивается, это проблема русского языка. И она, безусловно, всех волнует. Она вызывает очень много эмоций, абсолютно диаметрально противоположных. На Западе одни эмоции. Мы не дадим русский язык сделать государственным. Все должны говорить только на украинском. Только украинский язык должен быть единственный государственный. Мы слышим такую риторику. И эту риторику не воспринимает население Юго-Востока. Именно не услышав вовремя голос Юго-Востока, мы создали в Крыму обстановку, атмосферу, в которой люди проголосовали за выход из состава Украины. Дело не в том, что они потом приняли решение входить в состав России. Это уже потом было. Самое важное понять причины, почему они приняли решение выйти из Украины. Что их не устраивало в этом большом доме под названием Украина. И если их заставили, на них оказывали давление, или они попали под влияние, но это может быть 10, 15, 20 процентов. Но там проголосовало абсолютное большинство. И если сегодня не понять эти причины, не разобраться в них, а только обвинять, мы дальше усугубим кризис. Поэтому мы сделали меморандум, в котором есть четкие требования. Эти требования обсуждались на собрании, о котором я говорил, съезде. Они, эти требования, в принципе, звучат на всех площадях и митингах на юго-востоке страны. Это децентрализация власти, а именно прямые выборы руководителей регионов, бюджетная автономия в рамках единой унитарной страны, это русский язык государственный, это амнистия для тех людей, которые сегодня участвуют в акциях протеста на востоке Украины. Вот основные положения. С этим меморандумом мы, политики в Киеве, можем поехать в свои города, регионы на Юго-Востоке и разговаривать с людьми. Без этого меморандума нам будет говорить с людьми сложно.